привет! Меня зовут Евгения, и вы на канале о вышивке бисером и не только. Сегодняшнее видео будет посвящено моей любимой собачке от торговой марки Благовест. Артикул сейчас перед вами, называется «У камина». Напечатано все на габардине, проклеено тоненько флизелином, есть термообрезка по краю и даны артикулы бисером. Вышивка здесь практически полная, но все-таки частичная. Вышивается все, кроме вот этого вот окошка самого камина. Вышивается сложно, есть проблемы с чтением схемы. Проблемы, как сказать, даже не с чтением схемы. Напечатано все довольно-таки четко, и цвета не сливаются вот таким вот прям. Но разобраться вот с ключом, я уже неоднократно, наверное, это повторяла, что в самом ключе есть практически одинаковые, очень похожие символы, с которыми, не поймешь, какой из них, какой из артикулов бисера нужно пришивать конкретно в этом месте. Поэтому со мной, кстати, я не помню, рассказывала вам или нет, связалась Ольга, канал «Вышивка по-своевольски». По поводу этой схемки у нее тоже проблема, у нее не получается вышивать. Все довольно-таки печально. И она мне рассказала, что связалась с компанией Благовест, с производителем, попросила бумажную схему, вернее электронную схему. Но ей отказали в связи с тем, что Благовест считает, что у них четкие схемы, все у них понятно. В общем, ей отказали в электронной схеме, и она попросила у меня разрешения ссылаться на мои видео, всего язык заплетается. В общем, ссылаться на мое видео, что у меня тоже есть такие проблемы. В общем, поэтому я надеюсь, что Оля все-таки разберется со своей схемкой, со своей проблемой и вышьет ее, потому что я точно собираюсь ее завершать. Но на этой неделе навряд ли у меня получится вышить прям все, потому что вышивается как-то все-таки небольшими кусочками. Но вот мне прям хочется посмотреть на глазёны этой собаки, поэтому, скорее всего, буду вышивать мордочку собаки на этой неделе. Хотя, все-таки следовало бы начать зашивать вот этот угол, для того, чтобы работу не вело. Не могу удержаться, ушко у меня уже готово, и так хочется посмотреть на вот эту часть, что я просто не смогу удержаться и, скорее всего, продолжу с мордочки. А что из этого получится, вы увидите уже через секунду. Настал конец недели, и я уже делюсь с вами своими результатами. Появилась у меня мордочка собаки, а также я обошла вот этот кусочек. Да, можно было бы уже взяться за котят, но я посмотрела, тут опять надо разбираться с ключом. Значки очень похожие, то есть на самой схемке все, как обычно, четко и различимо, но разобраться, какой из вот этих вот значков используется на котятах, оказалось непросто. Нужно опять выложить весь бисер и смотреть, перебирать. Очень-очень похожие в ключе значки. Поэтому решила уже не заморачиваться на этой неделе, так как до котят дошла вот буквально пятница, суббота. И думаю, уже один день лучше продвину как можно больше свою собачку. И пошла я вот таким вот резным кусочком вышивать. Как-то не знаю, у меня конец года был больше такой вышивка на деревяшках, вышивка нитками. Начало года тоже началось с елки от Абрисарт на дереве. И как-то за ткань я все не бралась.
А вот тут вот схватила эту заготовочку, и как было классно и приятно. Опять вот это ощущение. Мне очень нравится. Вот для меня важно тактильные ощущения. Приятно ручкам гладить, вот это все наглаживать. Кроме того, когда нравится еще и результат, то, что видишь перед собой, то, что у тебя получается, прямо не хотелось отрываться. Да, вот надо было тут еще вот эту лапку бы зашить, и можно сказать, что собачка практически готова. Но меня уже радует, что я вижу глазки собачки, я вижу ее носик. Мне нравится то, что получается, нравится подбор. Немножко камеру опустила пониже, чтобы было все лучше видно. И, конечно, я прям балдела от этого ощущения ткани в руках, того, как иголочка проходит сквозь ткань. Поэтому наслаждалась, можно сказать, этим процессом. И не хотелось его омрачать вот этим вот кусочком с котятами. Хотя, конечно же, до них я тоже доберусь. В любом случае разберусь, какой бисер тут пришивается. Но, в общем, получилось очень-очень даже круто. Собачка так выглядит немножко седой. Вот сейчас я попробую отключить свет. Вот так это выглядит при естественном освещении. Ну, мне нравится на самом деле даже вот эти вот как бы светлые пятна. Если кто-то хочет сделать собачку потемнее, то нужно просто растяжку немножко сдвинуть назад. Допустим, убрать самый светлый 17708 и добавить, например, 23980 матовый, самый темный сделать, а затем идет 23980. Что там у нас дальше? 28928, затем 40010, и вместо 48020 можно взять 46010. Оно такое блестящее глазурированное стекло, но будет тоже блеск, то есть вот тут по краям, но будет хорошо отделяться, и собачка получится гораздо темнее. Не будет вот этих светлых пятен на мордочке, на ушках. Но мне, в принципе, очень-очень нравится то, что получается. Поэтому я менять уже ничего не буду. А так, если вы хотите сделать собачку темнее, берем, еще раз повторюсь, 23980 матовый, самый темный, за ним 23980 обычная керамика, далее 28928, 40010 и 46010. Вот так вот. Я думаю, что должно тоже получиться здорово. Но это так, конечно же, я не отшила, не посмотрела, какой должен быть результат, но, возможно, кому-то пригодится. В принципе, по этой работе все идет гладко и четко, то есть бисер ложится вообще очень-очень хорошо. Сейчас попробую максимально вам вот так подвинуть. Как вы можете видеть, прям бисеринка в бисеринку. Ничего нигде не толкается. Все прям очень-очень классно. Да, вот смущают, конечно, вот эти светлые пятна по носу, но все равно идет какие-то блики по шерсти. Такая старушечка, а не собачка. Ну, в общем-то, все хорошо, все классно. Единственное, я же говорю, что разобраться с этим ключом. Очень-очень похоже. Все вот здесь на полу идут очень похожие значки с котятами. Но это все разное вышивается. Котята вышиваются одним бисером, пол другим, подстилочка еще третьим. Но, как вы можете видеть, вот, если вот так сделать, очень близкие значки с котятами. Ну,
Ну, будем разбираться. Надеюсь, что рулеточка не отложит этот процесс прям в долгий-долгий ящик. И будем потихоньку двигать его к финишу. В принципе-то рассказывать больше особо и нечего, поэтому переходим к рулетке. Ну и вот, подготовила я все для рулеточки, поэтому вперед. Что там, что там, что там, что? Это водная стихия. Сейчас покажу вам бумажное превью, что входит в эту серию. И вот так выглядит превью к этой серии «Водная стихия». И вышиваю я сейчас вот эту схемку от барвистой вышиванки, которая называется «Озеро в сердце гор». Там вышито у меня уже больше половины, поэтому, если вам интересно продвижение, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы ничего не пропустить.